Вместе мы построили это судно. Вместе мы покинули остров. И вместе мы вернемся в Вавилон. Твое по праву принадлежит мне. И моим и останется. Твое путешествие не кончится добром. Ты не можешь изменить свою судьбу. Никто не может. Я знаю, что ты видела. Что тебе кажется, что ты видела в потоке времени. Тогда ты знаешь, что у меня нет выбора. Выбор есть всегда, Кайлина. Тогда я выбираю жизнь и твою смерть. Ты не понимаешь, мы можем изменить судьбу. Когда мы сражались первый раз, все было не так. Первый раз? Именно это я и пытался сказать тебе, если бы ты только... Хватит, Флоу, принц. Если ты можешь только говорить, и тебе нечего показать, то давай покончим с этим. Прости. Тебе не стоило приходить сюда. Я убью тебя! Я не хочу причинять тебе зла, Кайлина, но я не могу позволить, чтобы это произошло! Прости! Если бы только я не был вынужден сделать это. Ты, похоже, спас себя, мой принц. Но я все же стану песком. Появятся другие, подобные Магараджи. Хвостуны и глупцы, которые будут искать песок и найдут его.
Моя месть еще обрушится на твой мир. Нет, нет! Как это может быть? Песок здесь, в настоящем, а не в песочных часах. Этот песок не должен существовать в этом потоке времени. Дахака делает свою работу. Я не только спас себя, я уничтожил песок времени. Что? Что тебе нужно? Амулет. Последняя реликвия песка времени. Это невероятно. Я изменил свою судьбу. Скоро я буду дома. Ты не можешь изменить свою судьбу. Никто не может. Что я наделал?
need help. Don't.